возрастом они становятся более аристократичными. Им всегда хватает сил избавиться от соперников, по максимуму реализуют свои таланты. При рождении они получают много талантов и способностей. Они тонко понимают человеческую натуру и психологию. Они сами стараются наладить с ними отношения. Наделены крепким физическим здоровьем. Этим людям удобно на любой должности. Часто вступают в брак в раннем возрасте. Они приносят пользу всем окружающим людям. Благодаря дипломатичности быстро адаптируются на публике. Они любят купаться в лучах нежности и внимания. Они редко страдают серьезными хроническими заболеваниями. Внутренняя интуиция позволяет чувствовать других людей. Вдумчивые, трудолюбивые и восприимчивые личности. Лидеры по натуре, любят находиться в центре внимания. Не любят подчиняться, стараются поставить всех на место. Они любят путешествовать и активно отдыхать. Их таинственная натура завораживает окружающих людей. Они обладают талантом убеждать, отказать им сложно. Они не боятся открыто говорить о своих привязанностях. Они любят ощущать себя неотразимыми и заметными. В любви эти люди скрытны, сдержаны в поступках. Берутся за работу любой сложности с легкостью. Часто проявляют инициативу и не любят рутину. Часто высказывают то, что думают в лицо. Эти люди всегда находятся в гуще событий. Много работают ради удовлетворения своих амбиций. Они стараются не допускать лишнего при окружающих. Эти люди добиваются поставленных целей любым способом. Их тянет к умным и сильным личностям. Они резко реагируют на ложь и несправедливость. Эти люди искренны, ответственны и экономны. Многие ценят их за интеллект и карьерные стремления. Они проявляют внимательность и заботу к любимому человеку. Они чувствуют себя комфортно рядом с электроникой. Талантливые личности часто воплощают свои мечты. Им сложно спокойно сидеть и наблюдать за происходящим. Личные козыри оставляют на будущее, не показывают суть. Эти люди наделены природной проницательностью. Дорогой друг, поставь лайк под видео и подпишись на канал. Мы зависим от твоей помощи.